Всем привет, меня зовут Оксана, я партнер компании Skinny Body Care. Девчонки, у нас сегодня вот такой вот дождик, пока еще мелкий, но передают на сегодня ливень. Я доченьку отвела в садик, и сейчас у меня в нашем парке пробежка. Круто, девчонки, самой планировать свой день. Я уже с утра поработала, доченьку в садик отвела, сейчас бегаю, занимаюсь спортом. Ну и, конечно же, зарабатываю 5 зарплат в месяц. Все, кто встречается, идут на работу укутанные, угрюмые. А у меня пробежка, крутое настроение. Раньше дождик не любила, потому что идешь под ним только или на работу, или с работы. А сейчас именно идешь и кайфуешь. Девчонки, здорово работать на себя, работать в правильном месте. Наслаждаться. Вот такой парк. Вот такой классный парк. Присоединяйтесь. Всем пока.